Конец июля, 2023 год. Будагощ, озеро. Господа, с праздником вас всех! С днем военно-морского флота! Имею отношение к этому, хоть и небольшое. Последние 10 лет службы носил форму морской авиации. Хотя не плавал, не ходил и так далее. Так что, господа, хорошего всем праздничного настроения. Кто-то с берегов Невы шлет поздравления, а кто-то и отсюда, из озера, из этой красоты. Здесь, на этом озере, бросил якорь. Здесь вам всем шлет привет юный бодрый дед. Желает хорошего настроения, праздничного. Но не забываем про ЗОЖ. Плаваем, наслаждаемся природой. Поддерживаем себя в форме, ведем здоровый образ жизни. Да, господа? Ну а картинами я вас обеспечу. Будут вам картины. Обзоры подготовлю. Не более, правда, 10 сотни художников. Так что хорошего всем праздничного настроения. Будьте здоровы, будьте счастливы и богаты. Вам шлет привет юный, бодрый дед за 60 лет. Всем шлет привет, господа. Крепко всех обнимаю. Всем здоровья, радости, бодрости в жизни желаю. Но смотрим картины. 5 минут в день, и вы будете себя считать культурным человеком. Хорошего всем настроения. Господа, отплавал я сегодня свою десяточку в честь Дня военно-морского флота. Так что как-то так. Всем хорошего, бодрого настроения. Еще раз поздравляю. Кто-то шлет свои поздравления с берегов Невы, а кто-то все-таки и со своего любимого Балтийского, Прибалтийского озера. Будагощ! Вот так, господа. Плаваю. Веду здоровый образ жизни. Последнее время интересуюсь картинами. Ну, что не сделаешь на пенсии. Так что смотрите, ведите здоровый образ жизни, интересуйтесь картинами. Я пока дал вам возможность отдохнуть от станков, от производства, от экономики. Так что будьте здоровы и всем хорошего, бодрого настроения. С вами, как всегда, юный бодрый дед шлет всем пламенный привет. Ура, господа! Праздничного настроения всем! 2023 год. Господа, радуйтесь жизни, восхищайтесь природой, ведите здоровый образ жизни. Но помните, что труд всегда украшал человека. Занимайтесь производством, кому под силу. Увлекайтесь экономикой. Следите за политическими событиями в мире. И будет у вас все хорошо. Будьте счастливы, богаты и здоровы. Удачи вам!